አይ አሪፍ ነው እግዚአብሔር ይመስገን አስተናግድ Сегодня мы пришли в Саржен-Ярд для того, чтобы встретиться с участниками акции ⁇ Зробимо Украину чистую ⁇ Скажите, пожалуйста, что это за акция? Это национальная акция по уборке территорий. В основном это парки, гидропарки, лугопарки. Они проходят не только в городе Харькове, но и в остальных городах Украины. В Харькове это 11 точек. Все это парки, задействовано более 200 человек. Какие это точки? Парк молодежный, парк Артема, парк Ирлича. Журавлевка. Да, Журавлевка. Парк Победы. парк Победы, Зеленый Гай, там парк и также лесопосадка между станцией метро Пролетарская и как она называется, Масельского. Масельского. вот между Масельского. А еще одна очень важная точка была в районе Залютина. Это там очень много наличия мусора, uh -huh. поэтому это важный объект нашей сегодняшней акции. А как вам удалось организоваться? Это какая-то организация или это несколько организаций, разные люди? Как вам удалось вот э, все это сделать вместе? А, акция проходит уже второй раз а, и как бы второй раз под моим руководством, поэтому немножко уже было легче. Мы подключали вузы, знакомых общественных активистов. А, у нас есть сайт, а, работали в социальных сетях. А, вот, собственно говоря, так мы распространяли информацию. Скажите, пожалуйста, а вот, э, вот здесь, вот именно в Саржином-Яру, сколько человек работало? Э, больше, 20. А, больше 20. Вот на, на нынешний момент уже закончилась акция? Нет, продолжается уборка. Сейчас одна часть ребят выносит мусор для того, чтобы его вывезли, а вторая часть продолжает собирать мусор. Плюс, вот как вы видите, подключаются ребята из других точек, приезжают, съезжают. Будем продолжать помогать, пока не будем полностью удовлетворены сегодняшним результатом, а затем пикник. Здорово. Скажите, пожалуйста, а вот где работают ваши волонтеры? Что это за люди? Наши волонтеры Честно говоря, я, кроме тех, которые партнеры, мы не сильно интересовались, где они работают. Нам не важно социальный статус. А, в основном это студенты. Я работаю в дизайн студии. Есть сотрудники новой линии или Ватсонс. Как бы наши партнеры они помогали не только материально, ресурсно перчатками, пакетами, но в том числе своими сотрудниками. Значит, вы работаете в дизайн студии, вы дизайнеры. А я менеджер по рекламе, представляю компанию Новая линия. Лично, а вы? Я студентка Мвд. А я не дизайнер. Ну, вы работаете в дизайн студии. Да. Хорошо. А я тоже студентка Национального технического института Харьковский политический специальность маркетинг. Я студентка Харьковского национального экономического университета по специальности маркетинг. Лично, то есть самые разные люди, да? А вы до этого были как-то знакомы все вместе? С Наташей и Катей я познакомилась во время школы ПИАРа, которую я курирую. Дима это Андрей это сотрудник нашей компании партнера. Кого-то приводили друзья, с кем-то мы знакомы были, вот только на акции познакомились. Все очень индивидуально. То есть как бы все проходит в процессе, да? да? Вы знакомитесь в процессе, а дальше вот после того, как вы познакомились, вы продолжаете контакты какие-то поддерживать? Конечно. Я не знаю координатором нашей точки здесь на Саженом Яру Дима Фадеевым. Мы познакомились как раз на презентации "Зробим Украину чистую» еще в феврале прошлого года. И он весь прошлый год меня спрашивал, когда же у нас будет вторая акция, когда же мы снова сделаем Украину чистой. И в этот раз он стал координатором такой крупной и важной точки. Теоретически она должна проходить у нас за неделю до Пасхи, то есть привести Оселю до Ладу провести Краину до Ладу, но в этом году, за неделю до Пасхи, у нас было благовещение, когда ничего нельзя делать, и мы решили перенести и на более теплый, и на более свободный период. Скажите, а у вас вот какая тенденция? Количество волонтеров увеличивается или уменьшается? Оно меняется, <laughs> это точно можно сказать, потому что а, в прошлом году был мокрый снег, в этом году это рабочий день. А, те, кто могли в прошлом году, а, не могут в этом или как-то наоборот. Но в целом тенденция более-менее стабильная. К сожалению, у Харьков один из не самых активных городов, но я думаю, а, долгим и упорным трудом мы это исправим. Как вы информируете вот, людей, харьковчан, о том, что вот такая акция состоится, чтобы люди знали и приходили к вам? Если мы говорим о студентах, то проводили презентации в вузах. Если мы говорим о работающих людях, то либо же это афиши в супермаркетах, либо же это непосредственно партнерство с трудовым коллективом, с компанией, потому что как бы по-другому, а, кроме социальных сетей или афиш а, недалеко от места уборки, да, как, например, это было возле ДК Хемза, мы не видим других вариантов сейчас. А статус социальной рекламы мы, к сожалению, не смогли получить. Вы упомянули социальные сети, может у вас есть свои странички ВКонтакте или на Фейсбуке? Да, а есть. <свят> Назовите тогда. <свят> а, Зробом Украину чистую можно найти, по-моему, в любой уже социальной сети. Легко и просто. А плюс все, стро все ссылки есть с наших сайтов. Вот, let's do it Рады будем видеть. Можно зарегистрироваться уже и на следующий год, я думаю. Скажите, а вот городская власть как-то вам помогает, оказывает поддержку. Мы сознательно не сильно просили помощи, потому что мы понимаем, что все городские силы сейчас сосредоточены на всеукраинском субботнике и выполнении, так сказать, государственной программы. Есть поддержка со стороны КМДА, то есть мы знаем, что она есть, но просить больше, чем нам могут дать, мы не можем. Мы понимаем, что ресурсы нужны в другом месте. Поэтому мы своими силами, силами партнеров организовали эту акцию. То есть я так понял, что вы в основном опираетесь на собственные силы. Ваши все организационные усилия это тоже ваши собственные э, силы и ваши собственные ресурсы. Ну, спасибо большое, это очень здорово. Провели время с пользой. Да, вот как видите, к сожалению, ну нет, к счастью, потому что много удовольствия. Придут сюда дети гулять. И я думаю, что мы сделали очень большое дело. Кого нам здесь не хватает, так это людей. Здесь всего и снабжение у нас есть, и желание, и фронт работ, тем более. Нам вот исполнителей бы побольше. Хорошо, а если вот такие люди появятся, то как с вами лучше всего связаться? Ну как, э, тот же самый, вот мы сейчас э, увидите плакаты let's .org .ua, это официальный сайт, э, в том же самом контакте группа «Зробим Украину чистую», «Зробим Харьков чистым». То есть организаторы всегда за этим делом следят, э, желающие не заблудятся.